и прекрасная незнакомка. Я очень рад, что вы приехали. Я тоже рада, что приехала. Мне очень нравится у вас. Вот радость-то! Она говорит искренне. Thank you.
представить девушку, которая еще ни разу не была у нас на балу. Ваше Величество, я знаю эту девушку. Эта девушка богиня красоты. Уверяю вас, сударыня, вы ошибаетесь. Меня зовут гораздо проще. И вы меня знаете гораздо лучше, чем вам кажется. А это моя дочь. Это зовут Анна. А это Марианна. А вы меня не узнаете? Я не смею. Давайте играть. Будем играть в королевские фанты. Прелестно. Первый фант ваш. Сделайте нам что-нибудь этакое. Доброе, волшебное, чтобы всем понравилось. Это очень просто, ваше величество. Thank you.
очень стыдно, принц, но вы угадали. Вот счастье и пришло ко мне. Дорогая Золушка, я должен передать вам очень грустное известие. Не огорчайтесь, но король приказал перевести все дворцовые часы на час назад. Значит, у меня совсем не осталось времени. Почти совсем. Не огорчайтесь. Я не волшебник, я только учусь. Но мне кажется, что все еще может кончиться очень хорошо. Ну вот и все. Это лучшее мороженое во всем королевстве. Я сам выбирал его для вас. А что с вами? Простите, принц, простите за все. За то, что вы такой нежный, ласковый, добрый. Лучше вас я никого не видела. Я не могу отпустить вас. Прощайте. Иначе не стало бы есть мороженое. Мы найдем ее!